Здравствуйте, меня зовут Большова Ирина Семеновна, я преподаватель. Представьтесь, пожалуйста. Филиппов Максим Олегович. Сверяем с медицинской документацией, пациент идентифицирован. Вам необходимо провести аускультацию легких с целью определения характера дыхательных шумов. Вы согласны? Я согласен. Пациент возражений не имеет. Для начала должна убедиться в том, что фонендоскоп находится в рабочем состоянии. Для этого я беру фонендоскоп, вставляю в уши, легким дуновением или легким постукиванием определяю, что звук проводится. Это фонендоскоп в рабочем состоянии. Далее обрабатываю оливы и мембрану антисептической салфеткой. Упаковку от салфетки помещаю в отходы класса А. Руки гигиеническим способом. Надеваю нестерильные перчатки. Просим пациента занять удобное положение. Стоя или сидя. Как вам будет удобно? Стоя. Освободите, пожалуйста, верхнюю половину грудной клетки от одежды. Стоять нужно ровно, руки вдоль туловища. Дышать ровно через нос. Встаем сбоку или спереди от пациента. Вставляем оливы в слуховые проходы. Аускультацию проводим в симметричных участках. Начинаем с надключичной ямки. Далее подключичная ямка. Далее первое межреберье по средней ключичной линии. Второе межреберье по средней ключичной линии. Далее только справа, третье, четвертое и пятое по средней ключичной линии. Здесь у нас находится сердце. Скрестите руки и заложите их за голову. Аускультируем по передней подмышечной линии и по средней подмышечным линиям в четвертом и пятом межреберьях. Слева и справа. Переднеподмышечное четвертое межреберье, переднеподмышечное пятое межреберье, среднеподмышечное четвертое межреберье, среднеподмышечное пятое межреберье. Опустите руки. Попрошу вас повернуться ко мне спиной. Сзади аускультацию начинаем с надлопаточных областей. Прошу вас скрестить руки на груди и слегка наклониться вперед. Здесь мы аускультируем на уровне 6 и 7 межреберий. Для того, чтобы понять, где это находится, находим угол лопатки, который находится на уровне 7 ребра. В межлопаточной области в 6 межреберье, в 7 межреберье. Далее аускультацию проводим по 3 линиям, по околопозвоночным, по лопаточным и по заднеподмышечным в 8 и 9 межреберьях. 8 межреберье околопозвоночное или паравертебральное, лопаточная и заднеподмышечная. Далее спускаемся в следующее межреберье, 9, также по околопозвоночной линии, по лопаточной и по заднеподмышечной. На этом аускультация закончена. Вы можете одеваться. Как вы себя чувствуете? Замечательно. Дыхание у вас визикулярное, хрипов нет. Вы свободны. После завершения процедуры необходимо обработать оливы и мембрану фонендоскопа антисептической салфеткой. Упаковку от салфетки мы утилизируем в отходы класса А, утилизируем салфетку в отходы класса Б, снимаем нестерильные перчатки, утилизируем в отходы класса Б, обрабатываем руки гигиеническим способом и вносим запись в форму 003У о том, что дыхание визикулярное, хрипов нет.